Ежегодно мы проводим профилактические мероприятия под названием «Первый цвет», целью которых является предотвращение торговли растениями, которые занесены в Красную книгу, являются редкими растениями. Согласно статье 160 торговли с рук в неустановленных местах, ответственностью которой является наложение штрафа от 3 до 7 необлагаемых минимум доходов граждан. 5. А у меня нету вот это 5, 5, 5, 5 пукетиков. что у вас еще больше. 5, 5, 5. знаете, что запрещено? Я знаю, да. Да у меня нету вот это все. Реализация данных растений запрещена. Угоден. Да, знаете, да. У меня, да. у меня вон 5 букетов. Это запрещено. Я Это является административным правонарушением инспектор экологической службы с вами пообщается. У вас какой-то особый документ есть? Да. Паспорт, пенсионное удостоверение, водительское удостоверение. согласно статье 10 -й, 26 закона Украины, который просительный мир, в статье 19 закона Украины про Красную книгу Украины запрещено продавать да, я знаю. Красную книгу даже не даже это, если они у это вас это не отсюда, не оттуда, Эти? не из Крымские. Это не крымские. Ну, даже если они у вас на огороде выросли, вы все равно не имеете права их продавать. Нельзя, да. Дело в том, что у нас многих видов подснежников занесены на сегодняшний день в Красную книгу Украины. В данном случае мы сегодня прошли, вместе с главным управлением национальной полиции, мы прошли по местам реализации и вывели подснежники Эльвеза, которые занесены в Красную книгу Украины, которые, в общем-то, довольно-таки распространены у нас на территории области. И, в частности, растут у людей на огородах, растут на кладбищах. Люди это собирают, к сожалению. Это очень и хищнически уничтожается. Поэтому мы на сегодняшний день их изымаем, эти вот подснежники, и будем уже дальше передавать протоколы в суд, в суд для того, чтобы уже выне, было вынесено решение по конфискации, по, по, по сумме штрафа. На сегодняшний день сумма штрафа составляет где-то от 100, не ругаем, минимумов, то есть от, до 1700 гривен и, выше. Подснежники, занесенные в Красную книгу, тоже будут рассчитываться ущерб. Там сумма ущерба составляет от 40 до 60 гривен за каждый отдельный цветочек. На сегодняшний день мы уже составили два протокола, на которые в местах реализации. И еще мне протокол составляли на прошлой неделе. 何やにおい。